Длительное время беспокоит кашель. Вы уже все перепробовали, все лекарства, прошли обследование, но причину так и не нашли. Нередко причиной длительного кашля бывает гастроэзофагеальный рефлюкс. Это когда содержимое желудка попадает в пищевод и раздражает слизистую. Кроме этого, кашель могут провоцировать лор-патология, когда происходит постназальный затек, хронический ринит или синусит. Аллергические реакции. Также может быть прием некоторых лекарственных препаратов, например, ингибиторов АПФ. То есть эти препараты, которые вы используете при давлении, которые оканчиваются на прилы. И еще один важный момент: по результатам функции внешнего дыхания, когда вы прошли ее и там есть какие-то изменения, то это может быть кашлевая форма бронхиальной астмы. Она тоже проявляется именно в виде длительного кашля, без других типичных симптомов. Поэтому, если вы долго страдаете кашлем, не затягивайте, обратитесь к врачу, и уже доктор после осмотра скажет, что с вами происходит. Будьте здоровы!